вот и подоспела вторая серия вот этой вот нашей эпопеи с ремонтом камина своими руками. Моими руками, друзья мои, моими руками. Что хочется сказать? Что хочется сказать? Вот в начале вот этой вот второй серии. Дело в том, что пока вы спали, я спать не пошла, а пошла немножечко попробовать поделать, да, на ажиотаже такой удачной переделки передней стенки камина. Я решила попробовать поделать топочку. Ну и хочу сказать вам, что добилась определенных результатов. На самом деле я уже начала вот эту вот историю. Да, вот уже прекрасно видно. Вот уже раз, два, и это будет уже третий ряд, который я положила внешней стенки. И я положила здесь раз, два, выложила два ряда топки. И сейчас начну уже, приготовила третий ряд. Да, третий ряд. То есть пока все получается. Пока все получается, я не могу сказать, что я знаю, что делать дальше. И да, и что из этого выйдет в конечном итоге, потому что все самое сложное еще впереди. Сейчас я выложу третий ряд и буду искать и выдумывать из вот этих вот всех обломков кирпичей четвертый. Там какая история? Дело в том, что там должен быть зуб. Да, вот такой вот зуб, то есть вот такой вот уклон. Все это выложить человеку, который, ну, знающему, профессионалу, да, то есть как-то было бы проще. Но нет ничего невозможного для целеустремленного человека. Я думаю, что я тоже с этим справлюсь. Тем более, что кирпичи уже все вырезанные, нужно просто подбирать правильные. Ну, иногда, возможно, что-то подрезать. Сейчас подзамешаю растворчика. Вот этого для топочки. Это то, что касается, друзья мои, камина. Да, то, что касается грядущего тепла в моем доме. Ну, а про грядущее тепло в душе... Про грядущее тепло в душе, конечно, мне тоже есть чего сказать. Конечно, мне есть чего сказать. Ну что, для начала, как вы понимаете, я утеплилась, одела теплый свитерок и собираюсь... Ну, бетон на моем лице — это обычная история. Обычная совершенно, друзья мои, история. Вы думаете, почему я так прекрасно выгляжу в свои 47 лет? Именно поэтому. Именно поэтому. Так вот о чем это я? О душевном тепле. Ну, конечно, о нем. Так, ну, в общем, все как я люблю. Я сейчас тут буду делать работу и заодно рассуждать, друзья мои, о нашей, как говорится, вот этой вот прекрасной жизни, ну и в данном случае о тепле в душе. Что такое душевное тепло? Душевное тепло, покой, да, какая-то умиротворенность. Ну, то есть какое-то такое состояние, когда все-то у вас ладится, все-то у вас получается, всем-то вы довольны, ну и так далее. Ну и тут сразу я хочу сказать, и говорила я уже об этом неоднократно, а сейчас я буду повторяться. Ну, почему повторяться? Потому что, друзья мои, повторение, как говорится, мать учения, да, многократное повторение приводит к неизбежному запоминанию. А неизбежное запоминание приводит к тому, что в конечном итоге вы это начинаете использовать на практике. Да, ну то есть использовать в своем ресурсе какие-то знания, которые вы запомнили. Вот, поэтому, возможно, сегодня и стоит снова повторить нам с вами, собственно говоря, прописную истину о том, что вот этого душевного тепла и умиротворения достичь вот этой нирваны и совершенства практически невозможно в жизни. Ну, разумеется, мы его достигаем, в какой-то момент мы умиротворяемся, абсолютно довольны и счастливы, но это не может быть постоянным вашим ощущением жизненным. По одной простой причине, что, находясь вот в этом покое, в этой нирване, в конечном итоге вы, наверное, в овощ превратитесь. Уже ничего не надо, никаких эмоций, ничего. То есть нет никакого движения. Да? То есть достигли, успокоились, остановились, ну и через некоторое время просто умерли. Ну, как-то, наверное, так. Поэтому душевное тепло, вот, как и тепло в камине, как и
солнечное тепло, да, оно бывает не всегда, оно бывает временами. То есть временами оно более теплое, временами оно, наверное, менее греет и вас, и окружающих вас людей. Вот. Состояние это временное. Состояние, тем оно, друзья мои, и прекраснее, тем оно и ощутимее, тем оно и замечательнее, тем оно и более ценно для нас с вами. Так, кирпичик пошел. Тем оно и более ценно для нас с вами, тем, что оно не является для нас ощущением постоянным. Ну, когда мы его испытываем? Когда все это у нас в жизни ладится. Денег нам хватает, какая-то там, я не знаю, прекрасные чувства наполняют нашу жизнь, друзья все такие замечательные, люди окружающие, не знаю, начальник прекрасный, зарплата хорошая, да, то есть как-то вот все. Тогда вроде кажется все как бы и тепло. Тогда вроде бы кажется все и тепло. Но что же делать, если этого тепла в какой-то момент времени вам не достает? Ну, как мы уже говорили, что можно, разумеется, идти всегда двумя путями. Можно лечь сразу и умереть. Там, куда вы умрете, тепло не обязательно. Ни душевное, ни физическое, никакое. Скорее, там больше полезен холод. Да, и вечная мерзлота. Вот там будет вам более полезно всякого разного тепла. Ну, а есть другой путь. К этому теплу начать стремиться. Да. Начать стремиться. Вот как я стремлюсь к теплу в своем доме, да, стремлюсь настолько, что начала осваивать профессию печника. И вы знаете, я вот думаю, что через несколько дней, когда в конечном итоге в моем доме тепло появится, я предложу свои услуги, да, выставлю на Авито. Возможно, кому-нибудь они понадобятся тоже. Кстати, вам не надо построить печечку в вашем каком-нибудь загородном домике. Я могу. Я прям себе уже абсолютно что-то в себя начинаю верить. Тут, друзья мои, самое главное — верить в себя. Вера в себя — это самая основная причина, которая вас в конечном итоге к этому душевному теплу и приведет. Ну вот давайте, основная составляющая, да, когда вот у вас накрыла медным тазом полная задница, медным тазом полная задница, боже, какие словосочетания. И ощущается большой дефицит, помимо тепла еще и денежных средств, что с этим делать? Ну, хочется сказать, как я говорила в первой серии, вот, что в основном я работаю как-то на более осознанную аудиторию. Ну, то есть мне так кажется, что я работаю именно на них. Да, но есть еще какое-то количество людей, недообразованных, недоосознанных, назовем это так, да, которые во всех своих бедах, неудачах и недостатках денежных средств пытаются всегда найти виноватых. Да. Ну, почему там не хватает денег? Ну, потому что зарплата маленькая. Или там, я не знаю, что еще там, не доплатили, не заплатили. Ну, на самом деле трудно себе представить человека, хотя я не исключаю что такие существуют, человека, который вот лишен всей этой денежной массы, да, то есть вот вы любого возьмите с себя, там, не знаю, своего друга, самого бедного нищего, то есть какое-то количество денежной массы, оно вот в любом случае все равно как-то прокручивается, проверчивается через руки каждого из нас, это вот совершенно точно. То есть вот говорить, что там вот совсем человек обездолен и нищ, да, вот это вот как-то не приходится. То есть какие-то деньги приходят, даже если вообще ничего не делать. Вот вообще ничего не делать, вот они в любом случае каким-то образом появляются. То ли, я не знаю, соседи приносят, то ли мыши из подвала. Я не знаю, то ли вот это вот наше безумное государство все-таки каким-то образом все-таки заботится о своих гражданах. Это вот мне неизвестно. Но даже самые обездоленные люди, в моем понимании, вроде бы даже те, которые об этом заявляют, вот они этой денежной массой какой-то, может быть, не очень большой, да, возможно, им этой денежной массы не хватает на все их нужды, которые там они заявляют Вселенной. Но, тем не менее, вот она существует. Да, тем не менее, она существует. То есть вот без этого как-то никак. Вот. Если уж человек заявил о том, что берет для расчета своих всяких разных дел,
в оборот какой-то вот этот эквивалент денежный, да, то вот он непременно в этой жизни человеческой и крутится, и крутится, и крутится, и крутится, без конца и края. Это я все к чему? Это, друзья, я все говорю к тому, что если вдруг вы попали в ситуацию, когда вы понимаете, что... Так, как? Вот так, да? Как-то так, как-то, и как-то, друзья мои, вот так, что ли? Да, вот так. Ага, вот так. Понятно. Это я все к чему? Это я все к тому, что если даже вы попали в какую-то вот трудную финансовую ситуацию, да, когда у вас там все горит огнем, ярким пламенем в вашей жизни, и в том числе вам здорово не хватает денег, то вот лично я могу поделиться только своим опытом, без всяких давания советов. Да, без всяких давания советов, потому что сейчас надаешь советов, а потом найдутся непременно адепты, которые этими советами воспользуются. И потом, как это сказать, воспримут всю сложившуюся ситуацию через призму своего сознания, ну и будут, как всегда, недовольны. Поэтому я делюсь своим опытом. Когда вот у меня наступает полная задница в финансовом отношении, самое первое, что я делаю, это я освобождаю все свои денежные накопители, резервуары, кошельки, я не знаю, там банковские карты и так далее. Освобождаю от вот этих вот товарищей денег, которые были свидетелем вот этого моего финансового кризиса. Да, то есть я трачу последнее. Я трачу последнее для того, чтобы оно не мешало новым денежным потокам занять свои места. Занять свои места в отведенных специально для этого карманчиках, карманах, ну и так далее. И так далее. Конечно, куда деть последние 100 рублей? Масса вариантов, разумеется, существует в этой жизни. Куда деть последние 100 рублей? Самый, пожалуй, такой красивый, да, вариант, куда деть свои последние, поделиться с нуждающимся, с человеком, который наиболее нуждается в этих ваших последних 100 рублях. Да, именно так. А если у вас на счету не последние 100 рублей, а, не знаю, полмиллиончика завалялось, то считай, что денежного кризиса у вас не наступило. Да, это совершенно точно, что вам хватает на какую-то более-менее достойную жизнь. Ну да, возможно, вам эти полмиллиончика не хватает на то, чтобы проводить время, путешествуя на воздушном шаре вокруг Земли. Да, возможно, не хватает, да. Но, тем не менее, на какую-то более-менее достойную, приличную жизнь, вот совершенно точно вам на какое-то время для того, чтобы встать на ноги, хватит. Поэтому речь идет о том, когда ваши финансы запели романсы по полной программе, да, и в кошельке там осталось, допустим, последняя 1000, а у вас еще там миллион всего, куда вам надо деньги эти деть и так далее. В общем, 1000 это ваша не спасет гиганта мысли о русской демократии, поэтому смело ее тратьте на, я не знаю, там, на все что угодно. На поход, пойдите и попейте кофе в свое удовольствие с пирожными на эту 1000 рублей. Там, а помимо там, какому-нибудь уличному музыканту, да, 500 рублей отвалите, они ему совершенно точно пригодятся и нужны, он работает. Он играет, он там развлекает и так далее. Ну вот, как-то так, да. И как только вот у вас в вашем кошельке и в ваших карманах не останется ничего, да, тут ваша мысль заработает на полную катушку. При этом у вас должен быть еще опустошен холодильник, не забудьте об этом. Да, желательно в машине вашей не должно быть бензина. Постарайтесь, чтобы он закончился. В крайнем случае можно его слить или, не знаю, отдать соседу. Так тоже можно. Ну, можно просто его изъездить напоследочек. Можно и так сделать. И вот после того, как в вашем кошельке не останется денежной массы, но будут пустые вот эти вот резервуарчики, я вас уверяю, и при этом у вас будет пустой холодильник, и там еще, я не знаю, какой-нибудь счет неоплаченный, очень важный, ипотека, допустим. Ваша мысль заработает на полную катушку, да, попав вот в это, выйдя вот из этой зоны комфорта,
ваша мысль заработает на полную катушку, и вы начнете как-то двигаться, что-то предпринимать. Во-первых, вас покинут вот эти вот жуткие мысли. Нет, вас жуткие мысли по поводу вашего создавшегося положения, не очень удобного, могут и не покинуть, и вы можете ничего не начать делать. Вы можете продолжать как бы там плакать и ныть, но это тогда вариант первый, который вы выбрали, то есть лечь и умереть, да, то есть можно так вот лечь и умереть, это тоже выход. К мертвому вам счета не приложишь, вот, совершенно точно. Поэтому, то есть если вы все-таки выбрали второй путь, то мозг ваш будет работать очень интенсивно для того, чтобы найти способ, каким образом вам справиться вот с этими вот задачами. То есть и вот это вот уже настоящие задачи будут. Не то, что вы там рассчитывали, что там что-то у вас еще пока есть, что-то там где-то еще что-то теплится, дремлется. Вот, а тут уже совершенно ясно и понятно, что уже ничего нету. Поэтому смело, совершенно смело, да, кидайтесь в этот омут безденежья. Поверьте, что это ненадолго. Это совершенно точно ненадолго. Особенно, если у вас есть жизненный опыт достаточный. Ну, что значит достаточный жизненный опыт? Ну, то есть, если вам где-нибудь приблизительно около 40, плюс-минус, то жизненный опыт у вас совершенно точно достаточный для того, чтобы знать, каким образом вообще зарабатываются деньги, да, где их можно взять. Ну, как правило, это так. Даже у некоторых даже и раньше весь этот опыт жизненный приходит. Люди достаточно быстро учатся добывать себе хлеб насущный. Вот. Но ситуация полного безденежья, она вас совершенно точно сподвигнет к новому уровню. Да, именно так. Поэтому та вот проблема, которая среди всей этой массы ваших трудностей на сегодняшний день называется финансовой сложностью, да, решается полнейшим обнулением и перезагрузкой. Назовем это так. Так, ну что, я тут выкладываю, продолжаю выкладывать, продолжаю колдовать, а вы идите и опустошите свой кошелек. Решила выпить чаю, потому что немножко застопорилась моя работа. Нужно резать кирпич. Нужен настрой, психологический настрой для того, чтобы взять болгарку в руки и начать вот это вот браво расправляться с этим камнем. Да, нужно немножечко настроиться. Так вот, про финансы, которые у вас запели романсы, да, и вас это сильно беспокоит. Друзья мои, ну, в принципе, как правило, к определенному возрасту человек уже умеет всего столько, что умереть с голоду он, даже если очень сильно захочет, не сможет. Да, ну вот в наших предложенных сегодняшних обстоятельствах. Я не говорю в обстоятельствах какого-нибудь апокалипсиса. Но вот в сегодняшних наших обстоятельствах для того, чтобы умереть с голоду от недостатка денег в жизни, ну, нужно очень сильно постараться. Я не знаю, даже надо что сделать, лечь действительно и умирать постепенненько, ничего не делая. А тут вот, даже если захочешь, даже если твой холодильник пуст, да. Даже если твой холодильник пуст, ну, с голоду тебе не дадут умереть. Спасибо, Ирине Валерьевне. Это прелесть, что такое. Хлеб, рецепт которого нужно записать и повесить на холодильнике. Боже мой. Она отрезала мне этот калач и сказала: положи в холодильник, будет месяц лежать. Нет, Инна Валерьевна, не будет месяц лежать, завтра его не будет. Вот отбивные твои будут лежать месяц, а этого не будет завтра. Безумно вкусная штука. То есть всегда найдутся друзья, которые захотят вас накормить, которые не могут жить спокойно, пока ваш холодильник пуст. Да. Возможно, у вас есть близкие родственники, которые не захотят остаться безучастными. Там, я не знаю, дети, внуки, которые стремятся поднести вам стакан воды. Ну и все прочее. То есть в любой ситуации, в любой вот этой заднице, даже если вы не хотите ни на кого вешать ответственность, да, за свою вот эту вот свою какую-то несостоятельность, хотите выползти из нее самостоятельно, все равно найдется тот, кто захочет вам помочь. Ну, вот эти вот люди все время находятся.
что касается финансов, которые поют романсы периодически у меня, я, как сказала, решаю этот вопрос полнейшим обнулением. Ну, что значит полнейшим обнулением? Полнейшее обнуление, это значит, там, я не знаю, пустить на ветер все свое состояние, все свои имения. Ну, вот этого, я не знаю, у меня такое чувство, что для того, чтобы пустить их на ветер, мне лично моей жизни теперь уже не хватит. Да, но перед прошлым марш-броском вот в эту новую счастливую жизнь, да, я как раз обнулила вот эти все свои финансовые состояния. Ну и что вы думали? Как только я обнулила их там уже до нельзя, да, доходила до крайности, началось вот это вот пребывание, и вот это вот все мое вот это вот состояние, оно увеличилось многократно за последние 5 лет. Угу. Ну вот, поэтому на сегодняшний день, даже если я очень сильно захочу стать бедной, у меня это не получится. Не, ну, наверное, получится, наверное, это могло бы получиться. Но мой образ мысли этого мне просто не позволит, мне это просто неинтересно. А что касается там пустого холодильника и наличности, которая там у вас в кошельке располагается для того, чтобы заправить машину, расплатиться по счетам, купить абонемент в бассейн и так далее. Ну, вот как я уже сказала, что человек к определенному возрасту столько всего может, вот лично я к своим 47 годам умею столько всего, что с голоду умереть мне не светит. Как вам известно, теперь я еще умею делать печки. Печки я теперь тоже делать умею. Поэтому, когда человек 35 плюс, ну или там 40 плюс, вдруг вступает со мной в какой-то диалог и спрашивает меня, а как? А как вот пережить вот такую вот стрессовую ситуацию, не знаю, как выйти из этого, как добиться того, как сделать это. И мне хочется сказать в глаза этому человеку, ты вот сейчас расписываешься, друг мой, в своей тупости. То есть ты хочешь сказать мне, что тебе 40 лет, а ты до сих пор не знаешь как? Ты до сих пор не знаешь как? Чем ты занимался в школе, простите меня? Да. Где была твоя нейронная сеть, я не знаю, там, в молодости, да, которая должна была впитывать, как губка все воспринимать? Это окружающий мир. В конце концов, чем ты занимался в последние 10 лет, с 30 до 40? На, позвольте. Оглянитесь на свою жизнь. Почему, дожив до 40 лет, вы не знаете как? Мне это странно. Жизнь – это самый главный наш университет, институт. Кладезь всего того, чего вам нужно в ней научиться, добиться, достичь. Конечно, у всех своих пороги, свои потолки, свои возможности. Но при любых, даже минимальных возможностях, если у вас присутствует 2 руки, 2 ноги и 1 голова на плечах, шансов умереть с голоду или не от разделенной любви у вас просто нет. Да, но если на этой голове присутствуют глаза, то даже если вы слепой, сейчас литературы полно даже для слепых. Люди даже незрячие читают книги. А если вы зрячий, умеете ходить, и я, не знаю, щелкать клавишем по компьютеру, то в ваших руках все знания человечества. И вы можете им пользоваться в полном объеме, тем более сейчас. Может быть, в каких-нибудь 80-х годах записаться в Ленинскую библиотеку вы могли бы с трудом, проживая в какой-нибудь деревне Гадюки, да? Да. Но даже тогда, у вас были все шансы получать эти знания. Но не говоря уже о том, что сейчас перед вами все двери открыты. Ну, а точнее, я бы сказала, все окна вот этих вот сайтов, где все эти знания располагаются прямо по полочкам. Да. Так что идите и образовывайтесь. Если вам не хватило времени до 40 лет, то у вас есть шансы прям заняться этим прямо сегодня.
Для целеустремленного человека, как известно, ничего нету невозможного. Ну и начинать тоже никогда не поздно. Я вот в 37 начала учить английский. В 47 начала учиться класть печки. Почему бы нет? Тут главное, друзья мои, не останавливаться, а все время куда-то идти. Да. Так вот, еще раз о финансах. Значит, в такой ситуации, при которой финансы напрочь отсутствовали в вашей жизни, практически не существует на сегодняшний день. Другой разговор, что, возможно, того количества, которое вам приходит без всяких дополнительных усилий, вам недостаточно для того, чтобы ощущать какую-то полноту жизни. Может быть и так. Может быть и так. Но, возможно, ваша полнота жизни и заключена будет именно в том, чтобы дополнительно какие-то усилия прилагать к тому, чтобы это недостающее звено, как говорится, прибыло в вашу цепь. Да. Именно так. Поэтому все в вашей голове и руках. Как в моих руках скорейшее добывание тепла из вот этого прекрасного камина, который я ремонтирую. Ну, чем дальше я двигаюсь в ремонте вот этого своего камина, тем больше верю в себя, хотя вера в меня, она и так достаточно высока и, в общем-то, практически никогда не опускается на отметку ниже 87%. Представляете, какая у меня самооценка? Даже в самые, я не знаю, тягостные времена моей жизни. В самые тягостные времена моей жизни, возможно, даже еще и больше это работает. Ну что же, я возвращаюсь к ремонту камина. А вы, друзья мои, значит, если, как я уже говорила в своем предыдущем видео, все еще имеете вопросы, как, почему, кто виноват и что делать, да, то вот вам Яндекс.Помощь, и то безумное количество литературы, которые написали всякие разные умные люди, а порой даже не очень умные, но тем не менее пропустившие через себя какие-то опыты. Да, именно так. Ну, а если вы не хотите посвящать этому времени, хотите получать ответы на вопросы прямо вот так вот, немедленно, сходу, вот задал вопрос, вот вам ответили, то будьте готовы к тому, что не все ответы на вами задаваемые вопросы вам будут ясны и понятны. Да, и приступить к воплощению там своих мечт вы сможете прямо немедленно. И более того, прямо эти мечты будут на вас падать и радовать вас этой жизнью. Вот как-то так. Как-то так. Всегда есть вот два пути, и вы по какому-нибудь идете. И какой-нибудь один путь оставляет вас на месте, ну, то есть на том диване, где вы благополучно умираете, и рано или поздно умрете. И другой путь, в котором вы должны идти, что-то беспременно делать, что-то достигать, прилагать там какие-то усилия для того, чтобы что-то понять, осознать и обрести. Вот. И вы всегда находитесь в выборе. Либо этот путь, либо этот путь. Ну, либо вы тупой, смело об этом заявляете, задавая вопросы, имея возраст 40+, что делать и кто виноват. Да, и вы не стесняетесь в этом. Ну, либо вы идете, стремитесь, целеустремляетесь, и эти вопросы задают вам. Ну да, именно так. Пойду строить камин. Так, ну что? Ну вот понятно, что можно было бы так и все бросить, но раз уж я решила предлагать свои услуги печника за приличное, как говорится, вознаграждение, то надо делать все как полагается. Вот здесь вот нужно отрезать почти сантиметр, а здесь нужно отрезать
Здесь тоже что-то нужно отрезать. И все это, друзья мои, я буду резать. Все это буду резать я сейчас болгарочкой. Ну, а возвращаясь вот, вот к этим вот громким заявлениям про тупой, образованный и все прочее, на самом деле, наверное, уже совершенно нет смысла да, вот это вот лавировать и куда-то там выплывать бесконечно, пытаясь подбирать слова, чтобы не обидеть всех и каждого. Ну, совершенно точно и понятно, что пора называть вещи своими именами. Именно так. Именно так. Значит, что я хочу сказать. Только я вышла на улицу, чтобы вот резать вот этот вот кирпич, и тут же обнаружила на этой ступеньке еще детали для этой топки. Абсолютно не понимаю, что с этим делать, куда такое количество девать. У меня такое впечатление, что у меня уже ряды заканчиваются, что я уже почти закончила 4-м рядом. А здесь столько еще этих деталей. Что с этим делать, ума не приложу. Ну, буду прикладывать. В нем-то я уверена. Ну вот. Я не могу сказать, что, конечно, это не очень прям ровно, не очень прям так, как надо, но на самом деле это вообще очень-очень сильная изнаночная сторона топки. Да, поэтому страшного в этом ничего нет. Ну и еще один кирпичик. Я это сделала. А этого предстоит еще немало. Надо быть готовой вот к этим вот подвигам. Так, ну что, все подошло. Вот это все, что я подпилила. Вот, поэтому, друзья мои, здесь работает самое главное правило. Глаза боятся, а руки, друзья мои, делают. Именно так. Именно так все и происходит в моей, ну, а, соответственно, и в ваших жизнях. Другой разговор. Насколько вы способны решаться на эти подвиги, когда, независимо от того, что видят глаза, вы идете и что-то делаете, и что-то начинаете делать. Да. Так, где моя прекрасная вот эта штучка? А, кияночка, так вот же она. Так вот же она. Мысли о тех кирпичах, которые лежат на ступеньке, не оставляют меня, куда же мне их деть. Боже, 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 они же куда-то должны подходить. Это же отсюда все. Это же все отсюда. Я чувствую, что у меня останутся лишние детали после того, как я закончу ремонт этого камина. Знаете, так всегда бывает. Ремонтировал, и потом остаются лишние детали. Вот я, по крайней мере, не удивлюсь, если у меня будет именно так. Лишний раствор, по крайней мере, все время у меня здесь образовывается. Так, теперь это сюда. А это потом, соответственно, туда. Так, ну что хочется сказать, друзья мои. Дело в том, что это начало зуба.
Да, начало зуба вот этой вот топки. Ой. Ну, начало-то положено. А вот что же делать дальше? Что делать дальше? Вот если вам вообще будет видно здесь хоть немножечко, да, это вот такое вот специальное, да, то есть вот такой вот специальный такой градусный уклон в этой топочке, для того, чтобы вот эти вот все потоки дымовые, вот эти вот завихрения, которые там положены. И вот в соответствии с этим вырезаны все эти кирпичики, которые здесь вот, вот в виде лего валяются, которые вот надо собрать. И собрать это все очень-очень сильно непросто, если ты не знаешь как. Ой, боже мой. Это, как говорится, плохо, когда не знаешь, да еще и забываешь. Вот это тот случай. Но. Нет ничего невозможного для целеустремленного человека. Я вас уверяю, что я его победю. Я его победю. История становится все интереснее и занимательнее. Да. Что же делать, что же делать? В общем, я поняла, что... То есть я нашла еще 3 кирпича, которые заняли свое место в этом зубе. Ну, на этом, друзья мои, пожалуй, все. Что же делать? Что же делать? Я не знаю, что же делать. Хотя... Очень даже может быть, что это... Нет, это не отсюда. Знаете, это как в кубики играть. Да, это как в кубики играть. Так же занимательно. Так же занимательно. Ну где же еще эти прекрасные детали? Вот здесь пока ничего не вижу. Ну ничего, будем искать. Будем искать. Так, ну а к вопросу о нашем мироощущении, о том, кто что себе может позволить в этой жизни, да, кого как называть, кто из нас тупой, а кто не очень, мы вернемся чуть-чуть попозже. Ну вот, друзья мои, подходит к концу 2-й день большого ремонта этой осени, да, я преуспела. Да, к концу 2-го дня я преуспела в этом вытачивании кирпичей. И мною здесь на самом деле уже сделано немало. То есть деталей, которые мне не хватают, или как скажем даже так, деталей, которые мне не хватает, я вытачиваю теперь сама с помощью болгарки. И, в общем-то, у меня это залихватски достаточно получается. Ну, посмотрите на это. Да, то есть всю сторону, вот этот вот ряд вот этих вот кирпичиков, которые, ну, честно вам скажу, совсем вообще непростая история, да, чтобы вы понимали. То есть их надо было вот так вот вытащить. Это я сделала с помощью болгарки. Вот это про целеустремленность, да, то есть нет ничего невозможного. И постичь тайну нашего несовершенства, в общем-то, тоже все, тоже в наших руках и в наших абсолютно товарищей силах. Но тему этого разговора, как и ремонт, мы продолжим завтра. А на сегодня я с вами прощаюсь. В общем-то, единственное, что мне сегодня осталось, это положить эти камушки на раствор. То есть, как бы закрепить результат. Да, закрепить результат. Ну, а вам осталось то же самое. Закрепить результат вот этих ваших новых знаний. Ваших новых знаний. Идите и закрепляйте.